Стояла новая свечка. Вот. И что-то он как-то стал заводиться хуже, чихать. Вот. Сейчас, в общем, опустил иголку. Я ее поднимал на одну рисочку. Сейчас опустил. Посмотрел в карбюраторе, все в порядке, все там продул немножко. Поставил свечку старую, ржавенькую, 14-ю. Ну, не эту. Она сейчас стоит. И все, и он стал и запускаться хорошо, и это не чихает. О. Но все равно бывают моменты, когда руль влево или вправо при езде или стоячий, все нормально. Но когда делаешь прямо, где-то вот есть положение, он почему-то начинает глохнуть. Я думал замок, иногда по замку ударяешь, ключ прижимаешь, он едет нормально, а иногда не срабатывает. Приходится руль выворачивать. Где-то у него там, может, какой проводок, хрен его знает. Вот так. Трицикл, вал поставил, соосность выставил, все приварил. Но проваривал не сплошняком, а прихваточками, чтобы сильно не греть трубу, трубу, вал, чтобы он не ослаб. Вот. Ну, вроде нормально.